Всем привет! Сегодня мы решили сделать, сегодня 31 декабря, мы решили сделать камин. И будем на него вешать носочки для подарков. Вот такую идею мы будем делать. Вот у нас есть такая коробка, осталась, кстати, то ли от стола, то ли, наверное, от стола со стулом, скорее всего. Мы ее используем для нашего камина. Так, мы измеряем полностью нашу коробку. Смотрим, сколько у нас здесь больше. Так, 40, 60, 60, значит, получается 74. 74, значит, мы делим пополам для начала. Кстати, мы для камина купили вот такие вот обои. Мы будем оклеивать камин. Делим мы пополам его. Значит, 74 у нас пополам. Так, мы заклеиваем низ сначала скотчем, коробку, чтобы у нас не разъехалась. Теперь мы, значит, разрезаем коробку. Вот я разметила, в общем, по 15 с каждой стороны. Получился квадрат. И вот после квадрата мы разрежем ее вот таким способом. Вот так, значит, я разрежу. Вот так, значит, дальше. Вот так. Значит, дальше мы разрежем внизу. Вот так. Для этого мы заклеили скотчем. Посередине мы разрезали. Как раз у нас вот эти пойдут вниз туда. Мы их до какой длины нам нужно, остальное мы потом отрежем. Так, я загнула в бок вот эти уголки, приклеила их на двойной скотч. Дальше я с изнаночной стороны разрезала половину. И вот она у нас. Туда ее загнула. Теперь мы сейчас будем обклеивать обоями нашими. Вот такой каминчик новогодней идеи у нас получилось.
Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. И всем пока-пока.